Так, чтобы заменить внутренний шрус, нам надо для начала сорвать эту гайку. Пока машина стоит, срываем гайку. Так, ну вот ослабил гайку, поддомкратил, приподнял немножко. Сейчас иду вовнутрь, откручиваю внутренний шрус. Так, теперь нам нужно вот эти вот болтики надо открутить, предварительно почистить. Тут мы откручиваем шаровую опору, вот этот болтик, или можно вот эти вот три открутить. Вынимаем ее и выдвигаем. Вот так вот с помощью трещотки откручиваем по кругу все болты. Так, потом снимаем колесо и откручиваем вот эти вот нижние три болта шаровой опоры. Дальше вывернем колесо вправо до конца, и вал должен выйти. Так, сзади уже все откручено, практически на одном болту висит. Так, на улице дождь. Так, вот виновник торжества. Чего? Тут мы смотрим. Вот он, наш люфт. Снимаем старую гранату, одеваем новую. Там подшипник. Вот так он выглядит. Тяжелый. Вид или обработки, или закалка, там, или какая-то термическая обработка. Это для усиления металла. Видно, что они просто так как-то сделали. Так, какие симптомы? Симптомы у меня стук появился. При торможении двигателем, не педаль газа, а просто когда сбрасываешь газ, появился стук. И также при трогании с места или просто при резком нажатии на педаль газа тоже появлялся стук. Так, дальше вот очищаем от смазки внутреннюю часть. И здесь видно стопорное кольцо. Примерно вот такими вот кусачками вставляем его в проушины. Мне с одной рукой неудобно. Расширяем его и вытаскиваем. И наш шрус вылезет, подшипник сойдет с оси ствола. Так, снял старый шрус. Вот он новый. Набил его смазкой. Переодеваем его. Аккуратненько. На улице уже темно. Вот так вот. Все. Ну а здесь сверху одеваем стопорное кольцо. Вот это вот. Ну вот смазка забита. Стопорное кольцо установил. Теперь можно устанавливать обратно. Ну вот и все, друзья. Пишите свои комментарии, ставьте лайк, если видео было полезным. Обязательно подпишитесь на канал. Всем пока!